в общем, спрея и капсул почти уже нет. Расскажу вам про шарики. Шариков пока побольше на остатках. Что за шарики? Во-первых, у них изумительная упаковка. Там видите, сороконога нарисована. Вообще, когда в Лафта, у меня прям в аптеке везде видела эти пакетики. Уже тогда была влюблена в эти шарики, потому что они вот тоже, я не знаю, что тут добавляют, но они капец какие эффективные. Действуют местно, то есть просто после еды, либо там за час до еды рассасываем, и все, и забываем про боль, про першение. То есть, если вот спрей, он идет от боли в горле, как ангина, да, то шарики больше от кашля, от першения, от сухости. Кстати, любят еще мужчины их за то, что снижают тягу к курению, представляете? Даже у них такая штука есть. В общем, я говорю, тайская косметика, она просто невероятно эффективная и результативная.